Відмінності у світоглядах, політичних уподобаннях, особистих переконаннях створюють кордони між країнами, суспільними групами, а найголовніше між людьми. Час стати ближчими, зруйнувати кордони, почути і зрозуміти один одного. Слухайте щодня програму без кордонів, без кордонів, спільний проект радіо РФМ та радіокомпанії Голос Росії. Добро здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Про що ми будемо говорити сьогодні? Ви дізнаєтеся в ході програми, тому що я вам просто представлю гостя, і потім ми, точніше, я поговорю з ним про те, чим займається його організація. Геннадій Пампуха, президент Європейської арбітражної палати. І говорити ми будемо про угоду про асоціацію, наскільки я розумію. Спочатку я з вами привітаюся. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли. Добрий день. Тепер, що таке Європейська арбітражна палата? профессиональная некоммерческая ассоциация, которая была создана в 2008 году в Брюсселе, Бельгия с участием представителей из трех стран – Франции, Бельгии и, конечно, Украины. По инициативе моих коллег с Европы мне было предложено возглавить эту структуру, которую я и возглавляю до сих пор. При ней работает несколько департаментов. Один из них – это Международный коммерческий арбитражный суд, который также был учрежден в Брюсселе. Международный центр судебных экспертиз. Есть еще молодежное движение студентов молодых, которым нравится тематика нашей деятельности профессиональной, а именно Вопросы, связанные с международным арбитражом Давайте дадим тому людям зрозуміти. Что такое арбитражная палата? Что такое арбитраж? Это рассмотрение коммерческих споров. Угу. Тобто то есть я что-то кому-то не додав, либо с либо не то качество совершенно. Да, правильно. И, тоди, и а он кажется додав, а я кажу не додав, а вы тоди, и туди мы обе идем до вас и вы это все... Если вы избираете наш арбитраж местом, где вы хотели бы рассмотреть свой спор, это добровольное условие. Если обе стороны рассматривают наш арбитраж как место, где можно рассмотреть свой спор и доверяют нашим арбитрам, они могут выбрать арбитра одного или нескольких. Они приходят к нам, вносят в договор оговорку по нашему арбитражу. Такие арбитражи есть везде, есть в Украине, есть международный коммерческий арбитражный суд при торгово промышленной палате Украины. Старейшие арбитражи, с которых начиналась вся история арбитражей, это парижские при международной торговой палате ICC так называемый uh -huh. и более столетний королевский арбитражный. Это Лондон. Угу. У нас от Брюсселя в Украине зарегистрировано представительство. Других представительств мне неизвестно. Я знаю, что проводится ряд мероприятий, там, скажем, ICC парижским арбитражом. Здесь есть их представители, представители, не представительство. Также лондонским, какие-то школы проводятся и так далее. Но официальный статус центрального секретаря там Каса при ТПП Украины. Яка у вас завантаженность? Насколько это кому-то в Украине? Ну, бо дуже легко звернутися до прокуратуры, заплатить судьи. Ну, я читаю газеты просто, я сам про это не понятно, бачу. Понятно, Ну, во-первых, я не могу сказать... Наезд, хороший что... хорошая слой. Наезд, да? да, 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 да. же решение такое чудовое. Наезд. Этот институт очень демократичный. И я не могу сказать, что в Украине, он, допустим, наш арбитраж самый популярный в Украине. Например, последний процесс у нас совершенно был не украинский, а он был связан с кипрским кризисом. У нас есть представительство на Кавказе, у нас есть представительство в арабских странах, у нас есть представительство в Узбекистане. Вот завтра я вылетаю в Польшу, где открывается наше представительство. То есть говорить о том, что нас превуалирует украинская тема, я не могу. Но у нас есть процессы, которые рассматриваются с участием украинских бизнес-структур. Были уже процессы. Если мы сейчас... Говоримо про можливість, я, до речі, не в це не дуже вірю, української асоціації до Європи. Так, що це буде означати для вашої роботи, бізнесмени? Деловые люди, они имплементируются гораздо быстрее, нежели политики. Бизнесмены, которые работают на внешнем рынке, они давным-давно уже в Европе, в Соединенных Штатах Америки, в Китае. Для них имплементация – это юридическое обличение некой проформы межгосударственных отношений. А они свои коммерческие отношения давным-давно уже имплементировали, устроили, подписали и работают по ним. Просто для бизнеса это будет иметь достаточно серьезное значение в связи с тем, что где-то пошлины могут быть уменьшены, где-то, не хочу сказать, увеличены но изменены. Я имею в виду восточную сторону. Для моей структуры мы давным-давно в Европе, и для нас это может иметь значение просто для наших членов из постсоветских стран, те, uh -huh. которые входят юристы, адвокаты, арбитры из постсоветских стран, в частности из Украины. Для кого-то это будет связано с визовыми изменениями, для кого-то с более близким доступом и простым доступом до наших коллег в Европе, в Соединенных Штатах или в европейском мире. Не более. Ну, а в принципі, ця дорога, яка йде до Європи, вона досить довга і досить казуїстична, як би сказав російською мовою. Та? Ну, тобто, ну, це пов'язано з величезною кількістю нормативних актів, просто з Просто з тисячами сторінок, як я розумію. Я би все-таки розложив здесь позицію угу. е на юридичну, на соціальну, на битову. Навірно, от так. Пощо бізнес, в принципі, он якби. Он тоже связан с нормативными актами, но на уровне там, пошлины и всего остального. То есть, первая политическая сторона. Политическая сторона важна для правительств, для государственных аппаратов. Одной страны, другой, Евросоюза, в частности, ну, если мы говорим об ассоциации, которая планируется подписать, то государство или государственного аппарата Украины и государственного аппарата Евросоюза лидеров европейского. Нас это мало цикавит. Мы, не мы с вами России, простые да. граждане, да, да, мы живем в Украине и будем жить в да, Украине. Да, как да. дальше, подписано будем. Но вот вы знаете, я готовился к сегодняшней встрече и меня заинтересовал такой один момент статистики. Я сам себе задал вопрос. Вот хорошо, у нас есть граждане Украины, возрастом, например, там вот, ну не будем брать несмышленных ребятишек, да? да, допустим, от совершеннолетия и до самых старших наших жителей, до там 80-90-летних uh -huh, uh -huh. и так далее. То есть те, которые самостоятельно могут принимать решения и хотели бы, например, высказаться: хотят они подписать ассоциацию или не хотят. Uh -huh. и я себе, вы знаете, поймал на мысли, что мне кажется, если бы сегодня вот так вот проголосовали открыто, кто какой возраст больше за ассоциацию, мне кажется, что возраст где-то до 45 лет граждан Украины проголосовал бы 99% за евроинтеграцию. Вот, Но мы завжди, как сказать российскому, заложники старшего поколения. А вы посмотрите, Они ходят на выборы и на референдумы, тем, кому 70, и вызначают життя тем, кому 17. Все правильно. Но я, например, будучи еще юношей, Помню, как уезжали в Канаду друзья моих родителей. Угу. Когда они уезжали, они говорили, и мои родители, ну их ровесники говорили: "Послушайте, ну вам там 40-45 лет, куда вы едете? Ну вам надо там, зачем? Что как неизвестная жизнь? А мы едем для своих детей." Да, да, это было очень популярно. Да. да, вот. А, может быть, сейчас вот часть старшего поколения людей, чьи, допустим, дети раньше либо уже уехали, эмигрировали там, либо у нас же сегодня колоссальное количество, от 5 до 7 миллионов, по данной статистике никто не знает, работают за рубежом. Граждан Украины каждый день, ну, каждый, каждый месяц там помогают своим родственникам здесь. Они знают те прелести, те социальные... Выводы. Не, ну слушайте, я, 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 я щодо, щодо, до выборов... життя, щодо выбору, Это работоспособное население. Щодо Самое мне завжди, я вам скажу, дивно, взагалі ця дискуссия. Выбор... дискуссия схід захід дуже дивна. А, діть? Тому а, що... Вибор, да, ні, просто, лучше? що краще да, для людей, для дітей, для дорог для всіх. Да? Ну, коли, просто, коли ми кажемо схід, ми розуміємо, що це такі самі дороги, така сама медицина, таке саме хамство, така, таке саме безперспективність. Да? Тобто ми, ми все це знаємо. А коли ми говоримо про захід, то ми розуміємо, що це кращі дороги, краща медицина і так далі. От ми з вами почали розговор, я розділілів на три блоки. Політическа, соціальна. И бытовая. А давайте поговорим о социальной стороне вопроса. Ну, в частности, когда-то Михаил Михайлович Жванецкий в одной из своих интерприз рассказывал, помню, такая фраза была у него козырная, так мы уже пробовали. Угу, угу. А, да, недавно была. из уст одного очень известного политика я услышал интересную мысль, и, знаете, готов ее продолжить, я с ней полностью согласен. Я учился, родился при Советском Союзе, учился при Советском Союзе, я помню, был очень активным там, в том числе и комсомольцем, там и прочее, прочее, прелести я все эти прошел сам. Так вот, я согласен с этим человеком, который я услышал с мыслью о том, что все-таки в Союзе, ну не хочу говорить в России, но в Советском Союзе ценности первые первостепенные самые важные были государственный аппарат. Конечно. Не говорю, не хочу сказать царь, но жила бы страна родная и нету других забот. Забот совершенно правильно. Я памятаю, не и... человек. Да, да, А когда мы говорим о а Европе, я вам заодно Европе... вы, вы цепом не таете, али будете смеяться, потому никто не зважав на эту фразу вспиписанную и где бы ты ни был и что бы ты ни делал перед родиной в вечном долгу. Да, совершенно правильно. Ты как народец, да, ты так, воспитывали, ты да. так и, по, да, и все. Да, и да, в, да. Ты попал. Нас так воспитывали и это вбивалось идеологией, в принципе самых детских начальных возрастных периодов. Теперь говорим о Европе. Я не хочу сказать, что там они думают за государственный аппарат, но все-таки первостепенная проблема идеологии нормативной базы подхода к жизни это забота э, о социальном обеспечении своих граждан, а потом о государственном аппарате. Так вот, э, ну я не хочу полемизировать там, э, я бы подписал не подписал, мы в принципе можем об этом поговорить, но э, мне кажется, что если сегодня на чашу весов ложить для каждого человека уже как бы того, который реализовывается или сам реализован уже. Сегодня поставить на чашу. Ты бы хотел все-таки, чтобы сначала думали вокруг тебя о государстве, а потом о тебе. Или о тебе, а потом о государстве. Все бы выбрали вторую часть. Потому mm. что, э, ну не знаю, когда мне было 30 лет, я мне задавали вопрос, а как вот по пенсиям? Я говорю, какая пенсия? Подожди, я еще о пенсии даже и думать не думаю. И не хочу думать. Но, але треба зауважить, что люди, которые слушают нас сейчас, не переплутали с патернализмом. Это не означает патернализм, что про тебя думают. Тебе дают возможности себя реализовать, а тебе никто ну, в дзёбику не принесет поесть. Должен ж, сам, Потому что украинцы очень любят, ну, много украинцев, вспоминают радянские часы, ковбасу по 2.20 и без медицинский. за тебя все решили, да, тебе да, все принесли. Да, да. Я с вами полностью согласен. И осталась немножко такая атрофия к инициативе, атрофия к каким-то решительным действиям, шагам, потому что от тебя ничего не зависело. И это было в определенном смысле удобно. Даже, в принципе, ну, целые слои населения, а им было удобно служить в армии. Может быть, по этим принципам. Да, Находиться да. в какой-то другой системе, где ты винтик маленький, и подчинялся всем командам. В время сходил в отпуск, вернулся mm -hmm. из него и опять подчиняешься. В свое время получил зарплату и так далее. Я не помню mm -hmm. в Советском Союзе каких-то задержек по зарплате, кстати. Да. Да, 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 да. Но в Европейском Союзе Считаю, что... Там даже нема затримок по зарплате. Нет, это абсолютно, но вопрос в зарплатах немножко о другом. Меня тут недавно задавали вопрос по поводу отчета начальника главка прокуратуры, генеральной прокуратуры, что за этот год в генеральной прокуратуре не было ни одного случая поймано за руку по коррупции. Там, и, и шифруется в Нахар, ну, Да, в да, а, И задали мне вопрос, а вот есть статистика, что Донецкая область самая сильная по коррупции в этом году. Вот как вы относитесь к одному и к другому? Я говорю, господа, вот когда нашему чиновнику, нашему, да любому человеку дадут возможность достойно получать материальное вознаграждение, мы, может быть, совсем другому вообще, может быть, не будем говорить о коррупции. Потому что сегодня в Брюсселе минимальная заработная плата, которую я должен платить своему секретарю или уборщице, неважно, это 1700 евро. Предположим, давайте вот у нас сегодня наши секретари или наши нянечки в детсадах будут получать 1700 евро. Как вы считаете, это прожиточный уровень нормальный? О, Я год назад был в Париже, и нам проводила по гид девушка с России, переехала во Францию, там вышла замуж, родила ребенка, муж, к сожалению, скончался, она вдова. И вот она занимается своей жизнью, переводами и возит экскурсии по Парижу. І я її спросил, сколько ви зарабатываете? Вона говорит, ну у мене в где-то около 3000 тисяч євро. І для мене, і для Парижа, це дуже хороша достойна да, зарплата. Да, да. Так вот, ну, мне очень хотелось бы... Би... Але, пане Геннадію, тут треба застерегти українців, які, які чомусь, ну, переважно скажу, що всі, але вони думають, що в Європі так само працюють, як і в Україні. Я би, я би більшості українців не заплатив 1700 євро. Вони не заслуговують. Розумієте, коли я дивлюсь на ці дороги, чи я буду платити тим робітникам, які роблять дороги, 1700 євро? Не буду. А це питання контролю. І я завжди кажу, що для того, щоб. Це первісно. Первісно це додана вартість. Так? Yes. Первісно це якщо в Україні будуть такі лікарі, такі вчителі, такі будівельники доріг. Такі журналісти, такі, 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 да, такі да. президенти, такі міністри, такі Верховні Ради, тобто парламенти, тоді можна платити. А коли я бачу людину, яка каже, якщо б не хорошо платили, я би хорошо працював. Ні. Більшість би хорошо б не працювала. Ну, давайте все-таки вернемся к вопросу імплементації. Тут ситуация в социальном плане, мне кажется, ну, здесь я с вами соглашусь, но со своей стороны скажу, что именно поэтому подписание ассоциации не значит мгновенный переход Украины в Европу, вступление. У нас будет десятилетний период, как минимум, для адаптации, для адаптации стандартов, для адаптации полностью всей нормативной базы, законодательной базы для адаптации вот тех вопросов отношений к работе, я не знаю, там, к исполнению законов э, в правоохранительной системе, там, в судебной системе, в выборной системе и прочие-прочие моменты. То есть у нас будет режим определенный для э, маневров, э, которые в итоге должны привести к оптимальному варианту. Потому что когда прозвонит звоночек, и мы все вступим в Европу, это произойдет. Но вот когда это произойдет, вот давайте посмотрим на Польшу. Когда Польша вступила в Европу, что произошло? Да большинство грамотных, уверенных в себе специалистов, очень много специалистов, все сразу же поехали искать ту работу, которая им будет оплачен труд, их, ну, немножко более... Все поехали uh, в Лондон, скажу вам, ведвёрс. Ну, может, не все в Лондон. После Пес, английского мовы на до другого uh, стоит або арабская, або польская в на, на Брит... uh, Британии. В Британии да, но uh, скажем в центре Европы, там, допустим, Бельгия, Франция, Германия, даже в Испании, кроме вот родного языка своего, хотя Бельгия она вообще трехязычная: фламандский, да, немецкий да, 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 и французский. Да, да. Французский и немецкий, английский где-то третий, даже четвертый. Так что сказать, ну вот как бы все в Лондон, ну я сомневаюсь. Во-первых, никто их там не ждет. Вы ну, знаете, я... я знаю очень много примеров среди молодежи, очень талантливые ребята, золотые медалисты там из университета Шевченко. Были попытки поехать, э, настрифицировать свои дипломы, получить uh -huh. повторное образование и попробовать э, ну, где-то попасть на работу. Не попали? Не ну, я такие что попало, я такие что не попало. Очень-очень-очень немного. Поэтому я все-таки возвращаюсь к тому, что вашему вопросу, который вы задали, в сравнении, допустим, с mm -hmm. Польшей, да. Но ведь в Польше все равно остались люди, Польша сейчас живет спокойно, очень-очень достойно, очень да, умеренно, без каких-то прыжков, скачков. Вот я в статистике, я тут немножко подготовил информацию для себя. И везде встречается статистика, где Украину сравнивают с другими постсоветскими странами: Молдова, Армения, Грузия, там, э, ну понятно, что Россия. И вот в определенных требованиях, например, если бы те страны вот сегодня э, пытались подписаться за ассоциацию, и мы, вот как какая страна все ближе. больше всех, а. да, готова к этому и все э, в пользу Украины. Все статистические исследования, что Украина максимально больше всех готова. Да, Грузия и не Молдова. Нет. Угу. А я все-таки хотел бы, чтобы Украину сегодня уже начинали статистически сравнивать с Польшей. Может быть, с Венгрией. Дай бог, чтобы связь с, с Румынией и Болгарией. Давайте ну, посмотрим. хорошо, давайте, давайте, давайте с Румынией и с Болгарией. Румыния, <laughs> ну, я имею в виду по тем каким-то достижениям. То ли то в строительной сфере, в аграрной сфере, еще в каких-то там правоохранительных. ну, вот вы, наверное, штовхнули такую цикавую думку, и про которую я не думал. Шлях до Європи вигідний українським громадянам і невигідний українській державі. Тому що українські громадяни всередньому, які не мають стосунку до державних органів, вони готові. Вони розуміють, що справедливість має бути, що хабарництво – це погано і так далі. А от міліціонери, судді, прокурори, депутати, місцеве самоврядування. Ото їм буде погано, бо треба буде, як ви кажете, тас спочатку про людину, а потім про державу. А вони звикли спочатку про державу, а потім про людину. І їм це погано. Тобто, у мене таке враження, що вони мають пручатися і казати ні, ми не хочемо в Європу. Два года назад так получилось, я был, присутствовал в Грузии, в Белисе, и в общении с некоторыми публичными людьми узнал предысторию реформы правоохранительных органов в Грузии. Господин Саакашвили убрал ГАИ, он убрал систему участковых, он сделал единых, единое полицейское управление, 99% были уволены, потом обучены и взяты назад, которым была предоставлена достойная зарплата ну, да. в, в уровне Грузии 800 долларов. Да, я помню эту историю. И в этой связи э, люди, во-первых, они считали, что им платят достаточно хорошо, чтобы они брали взятки, и они выполняли очень добросовестно со всей ответственностью свои обязанности. Изменилась система, вот это патрулирование, которое сделали. И полномочия и э, инспектора полиции дорожной, и э, патрульно-постовой службы, и участкового все были переданы одному лицу. Это дало свой определенный эффект и позитив. Грузия пока не является членом Евросоюза. Но ряд реформ, которые у них сделаны, мне кажется, вот если бы у нас были проведены похожие аналогичные реформы, о, то мы, уже... мы, настолько приблизились бы к этому уровню, что говорить там о том, что кто-то будет капризничать, подписывать ассоциацию, не подписывать. Уже не довелось бы. Абсолютно. Окей, закончилась наша программа. Она была, как и большинство программ последних трех-четырех тижнів в Украине присвячена евроинтеграции. Ну, подивимося, чи здійсниться вона, бо доходят різні чутки. Одні, кажу, що такі підпишуть Давайте проголосуємо. Ви за чи проти? Я за, я за. <ріст> Геннадій Пампуха у нас був у гостях, президент Європейської арбітражної палати, і ми говорили якраз про Європу. Ну і, і закінчуємо нашу програму, щоб не говорити якісь дурниці. Микола Вересень від цю програму. На все добре, пані і панове. Дякую, що слухали. Всього найлучшого. До свидання. Без кордонів, без кордонів.